Приветствуем вас, друзья! На календаре последний пятничный вечер лета. Прекрасное время, чтобы подвести итоги уходящей рабочей недели и настроиться на отдых. Мы подготовили для вас много интересного. Итак, сегодня расскажем о знаковых датах и событиях, выберем увлекательный фильм для просмотра, а еще посетим одну из самых посещаемых достопримечательностей нашей страны. Запаситесь блокнотом и ручкой. Они вам потребуются, чтобы записать новые белорусские слова и отметить самые увлекательные программы нашего телеканала. Меня зовут Алена Каверзина. Это проект «Эфир 24/7». Обещаю, будет интересно. 22 августа 1920 года родился знаменитый американский писатель Рэй Брэдбери, известный по антиутопии «451 градус по Фаренгейту», повести «Вино из одуванчиков» и циклу рассказов «Марсианские хроники». Его творчество повлияло на становление авторского стиля другого мастера слова Стивена Кинга. К слову, имя Рэй Брэдбери уже 2 десятилетия носит астероид и кратер на Марсе. Завтра, 27 августа, день рождения еще одного мастера слова – легендарной советской актрисы Фаины Раневской. А теперь продолжим отчет о знаковых событиях уходящей недели. «22 августа 1861 года в усадьбе Поливачи, ныне Глубокского района, в семье шляхтича родился белорусский актер, режиссер, основатель первого в Беларуси национального профессионального театра Игнат Буйницкий. Юному Буйницкому по окончании политехнического училища светила солидная, но скучная работа землемера. Но оказалось, что молодой землеустроитель Игнат способен совмещать основную профессию с пылким увлечением театром. Его представления были белорусскими во всем, от языка до песен с танцами. С 1910 по 1913 год Игнат Буйницкий со своими артистами гастролировал в Петербурге и Варшаве, Вильно и Полоцке, Слуцке и Несвеже. К слову, со зрителей первых 2 рядов брали за вход немалое по тем временам 3,5 рубля. Факт говорит сам за себя. Театр Буйницкого пользовался признанием и любовью публики. 23 августа – день рождения белорусского поэта и публициста, критика и переводчика, почетного члена Национальной академии наук, народного поэта БССР Пимена Панченко. Пимен Емельянович родился в Ревеле, сейчас Таллин, в крестьянской семье. Однако родители его были белорусами и вскоре вернулись на родину. Писать он начал еще в юности, а в зрелом возрасте стал одним из популярнейших поэтов мира. Кроме того, Пимен Панченко переводил на белорусский язык произведения Мицкевича, Райниса, Шиллера и других. В 1959 году за поэму «Патриотичная песня» был удостоен Государственной премии БССР имени Янки Купалы, а в 1968-м вновь получил ее за сборник «Прысвятле маланок». В 1981-м стал обладателем Государственной премии СССР за стихотворный сборник «Де ночуе жаўранак». Выдающееся явление в национальной литературе «Иранский дённик» Пимена Панченко. Произведения одного из крупнейших белорусских поэтов XX века переведены на многие языки мира. 28 августа 1936 года в деревне Шулятина, ныне Росонский район, родился выдающийся белорусский поэт, журналист, дипломат, лауреат Госпремии имени Янки Купалы Геннадий Буравкин. Геннадий Николаевич, автор сборников поэзии и прозы, книг для детей, сценариев документальных и художественных фильмов, еще при жизни стал классиком. Известные композиторы Игорь Лучинок, Эдуард Ханок, Эдуард Зарицкий, Евгений Глебов, Василий Раинчик написали на его стихи несколько десятков замечательных песен. Его «Завируха», «Зачарованная», «Колыханка» до сих пор любимы не только в Беларуси, но и далеко за ее пределами. Геннадий Николаевич переводил на белорусский язык стихи русских, украинских, молдавских, болгарских поэтов. В разные годы он был заместителем министра культуры и печати, председателем Гостелерадио БССР, постоянным представителем БССР в ООН. А сейчас традиционный оздоровительный ликбез в рамках рубрики «Умоўный променад».
В этот раз наши телегиды предлагают вам вояж на море. Немного знаний об особенностях рыбалки с проекцией на белорусские реалии. С пожеланием выловить стронгу и начинаем следующую рубрику. Всем привет! Это снова условный променад. И я, как всегда, с Виктором, потому что один в поле не рыбак, а без артели не моряк. Ці, па-мужчынскі кажучы, адзін дуб у полі то не лес, альбо адна галавешка ў печы не гарыць. Усім прывітанне, і мы гарым жаданнем пачаць. Начали! Ура! Я снова на море. Правда, на Минском сбылась моя мечта. І моя мара здзейсніцца. Закинуть воду и зловить шупака ды карася. А они здесь есть? То есть правду говорят, на то и щука в море, чтобы карась не дремал? А то ж, на тое и коты, каб мыши лататы. Вучыся, найперш трэба начапіць на вуду добрую прынаду. Наживку ты имеешь в виду? А какую? Я пераважна вужу на конікаў ці панцак. Удивительно, на кузнечиков или на перловку? А что потом? А далей закидываю воду и чакаю. Долго ждать? Ну, пакуль не торкне. А если не клюнет? Азіраюся і шукаю рыбакоў. Не зря говорят, рыбак рыбака видит издалека. Я б сказаў, сарока сароку бачыць здалёку, хаця ў гэтым сэнсе ты больш маеш рацыю. Я права, я в курсе. И все-таки, что здесь ловится? Плотка, Это плотва? стронга, Форель. мянтуз. Я погуглила, это налим. А калі рыба не ловіцца, дык добра і рак. Ну, как говорится, на безрыбье и рак рыба. Так, калі няма рыб, добра і грыб. У гэтым сэнсе вам, гледачам, больш пашчасціла. Нас вы заўжды зловіце, варта толькі ўключыць тэлевізор. Поэтому включайте телевизор и ловите каждое слово на следующем условном променаде. Як заўсёды на умоўным праменадзе. Сустрэнемся! Где в Беларуси можно не только прогуляться по шикарному родовому поместью, но и пройтись по аллеям старинного парка и даже заглянуть в зимний сад. Сегодня отправляемся в новое место на карте. Маршрут наш прилегает в Гомель, где в самом центре города можно полюбоваться дворцово-парковым ансамблем. Меньше слов, пора все увидеть собственными глазами. Гомельский дворцово-парковый ансамбль – один из красивейших памятников архитектуры Беларуси. Сегодня уникальный музейный комплекс в центре города объединяет дворец Румянцевых и Паскевичей, часовню-усыпальницу, зимний сад, смотровую башню и великолепный старинный парк. Строительство дворца началось в 1777 году при участии видных архитекторов того времени. В наследство от Петра Румянцева дворец получил его старший сын. Однако в 1834 году новым владельцем имения стал крупный военачальник Иван Федорович Паскевич. При новом хозяине парк был перепланирован и расширен. Сюда завезли редкие породы деревьев и растений. На территории разместили своего рода арт-объекты – трофейное оружие, мраморные скульптуры, декоративные вазы. В богато убранных залах дворца хозяева устраивали пышные приемы, балы, торжественные мероприятия. В наше время бывшая резиденция аристократов Гомеля – один из наиболее посещаемых музеев Беларуси. Ежегодно сюда приезжают более 300 тысяч посетителей. Организуется около 100 выставок, проводятся мероприятия и концерты.
Первый этаж центральной части дворца – историческая реконструкция помещений дворянского имения. Как и в давние времена, здесь расположены колонный зал, белая гостиная, красная гостиная, зал торжественных приемов. Сегодня эти залы – место проведения балов и концертов, встреч и переговоров с участием первых лиц государств. Собрание Музея Гомельского дворцово-паркового ансамбля – одно из богатейших в Республике Беларусь. Основой коллекции послужили мемориальные предметы из коллекции Румянцевых и Паскевичей. Другие, наиболее интересные коллекции фондов музея – археологическая и нумизматическая коллекции, иконописи и культовых предметов, даже коллекция морских организмов. Центральное звено комплекса – парк площадью 34 гектара. На его территории насчитывается около 5000 деревьев. В башне размещена экспозиция «Владельцы гомельского имения Румянцевы и Паскевичи». Там можно увидеть подлинные картины, скульптуры, оружие и личные вещи князей. В зимнем саду растет магнолия, различные пальмы, кофейное дерево, инжир, смоковница, жасмин гималайский, авокадо. Самое старое растение – пальма вееролистная, посаженная еще в 1888 году. Кроме того, в зимнем саду можно посмотреть на разноцветных аквариумных рыбок, пресноводных черепах, пушистых декоративных кроликов и морских свинок. Жемчужина Гомеля, дворцово-парковый ансамбль, из года в год неизменно привлекает посетителей. Добро пожаловать в Беларусь! В чем секрет всенародной любви ансамбля «Песняры» и через какие преграды пришлось пройти, чтобы ее достичь? Об этом уже в эту субботу расскажет документальный фильм «Песняр. Сердцем и думами». А в воскресенье вспомним детство и проживем вместе с мальчиком Тёмой последний день лета, полный сложных задач и невероятных приключений. Подробности смотрите в рубрике «Около кино». Документальный фильм «Песняр. Сердцем и думами». Ансамбль «Песняры» стал музыкальной визитной карточкой для Беларуси. Все удивлялись, что это за музыка, откуда она. Русский, да не русский, мы белорусские. Ты почувствуй просто, что такое песняры. Когда почувствуешь, тогда все получится. Несмотря на сумасшедший успех, в жизни группы было немало трудностей. У нас были прекрасные творческие отношения, они продолжались, они могли бы продолжаться еще очень долго. Но у нас был кризис человеческих отношений. Они не смогли сесть за стол переговоров и не найти общий язык. Ее лидер Владимир Мулявин не хотел мимолетной славы. Он стремился найти глубинный смысл белорусской культуры. А Володя увлекся очень сильно крупными формами. Мы поняли, что мы потеряем свою публику, потому что народ хотел от песняров всегда слышать песни. Фильм рассказывает о духовных поисках песняра, которые оставались недоступны зрительскому глазу. Он русский человек вообще, который полюбил Беларусь, приехал и создал в Беларуси и для белорусов то, что многие местные люди не в состоянии сделать. После Купалы же не стал никто Купалы. После Мулявина никто не может стать Мулявиным. О жизни и творчестве Владимира Мулявина и ансамбле, покорившем тысячи сердец, смотрите в документальном фильме «Песняр. Сердцем и думами» на телеканале «Беларусь-24». Фильм «Вот и лето прошло». 1 сентября – значимое событие в жизни каждого ребенка, особенно если речь идет о первокласснике. Мама, расскажи, пожалуйста, как будет в школе? Ты меня уже 124 раза спрашивала об этом, и я тебе 248 раз отвечаю. Для Тёмы вот-вот наступит новая жизнь, полная нового и интересного. А помните, вы мне обещали починить старый будильник, и он будет мой, я по нему буду в школу вставать. Но для начала нужно завершить множество дел. Какие дела? Разные, важные, одно очень неприятное. Фильм о мальчике, его детских переживаниях и историях, произошедших с ним в последний день лета. Я сегодня очень много болтал, и у меня язык устал. Когда Тёма меня стукнул, мы сразу стали друзьями. Мама потерялась.
А может, все-таки ты потерялся? Нет, потерялась мама. Вот и лето прошло. Смотрите в воскресенье на нашем телеканале. Проводите время только с хорошими фильмами на Беларусь-24. Мы вещаем для вас 24/7 и всегда держим руку на пульсе важных новостей. Телеканал «Беларусь-24» доступен не только в эфире, но и во всех социальных сетях. Также не забывайте, что все программы телеканала размещены на официальном сайте «Беларусь-24» и на YouTube-канале. В рубрике «Путеводитель» мы подобрали для вас по-настоящему интересные программы. Расскажем об авторе уникальных портретов из монет, отправимся в путешествие по древнему городу Беларуси и приготовим блюдо, которое точно понравится и взрослым, и детям. В программе «Белорусы» познакомимся с художником, который создает портреты из монет. Я стал делать тех людей, которые, на мой взгляд, достойны изображены быть на монетах. Узнаем, где он берет монеты для картин. Первая свою картину, это была, я разобрал свою коллекцию, которую я собирал всю жизнь. Это было очень много-много монет, которые я поменял потом на определенный номинал. В чем же секрет успеха? А чтобы тебя услышали, кричи, выходи за рамки, выскакивай из окон, из дверей, беги в любую сторону, все равно куда-нибудь упрешься, земля круглая. Построим маршрут в город Ашмяны, который находится в Гродненской области. Синагога в свое время была возведена выше уровня окон, и все, и на этом средства закончились. Куда только не обращались. Губернский центр, в город Вильна с просьбой выделить средства. Вместе приготовим ароматный пряник. На подпыленном столе мы это все раскатываем. Пожалуйста. Спасибо. Раскатывайте. Большое. Спасибо. Есть какая-то техника? Нежнее. Приговариваем. Не надо очень тонко. И посетим завод по производству кофе. А сейчас мы с вами попробуем то, что мы пожарили сегодня на производстве. Вот предлагаю вам попробовать наш кофе, так скажем, на вкус и оценить его по достоинству. Надеюсь, вам понравится. Это 100%? Да, это 100% арабика. А на белорусской кухне рецепт настоящих резников. Наш рецепт будет сильно отличаться от деревенского или... Как обычно, Алена, мы предоставим возможность нашему прекрасному зрителю приготовить два варианта. Почему этому блюду дали такое название? Берите нож и делите пополам. Добро. Теперь каждый кавалок знов пополам. И такие подушечки отрывались. Да. Давайте пробовать. Додали кунжут. Немного. Ну як смачно. Эти и другие выпуски самых интересных программ смотрите на нашем официальном сайте «Беларусь-24». Телеканал «Беларусь-24» для вас в эфире 24/7. Нас можно увидеть на территории всей Российской Федерации. В Санкт-Петербурге, Казани, Челябинске, Самаре, Уфе и Перми. И все это для того, чтобы вы оставались в курсе всего самого интересного. Найдете вы нас и во всех социальных сетях. Подписывайтесь, ставьте лайки и не ленитесь писать комментарии. Наша программа подошла к концу, но вы не переключайтесь. У нас вы всегда найдете, что посмотреть. Сегодня с вами была Алена Каверзина. До встречи ровно через неделю.